рассказывать больше про sharing economy. На самом деле это явление, которое появилось всего в 2008 году, появилось в Америке, потом стало распространяться в Европе, оно на самом деле нам вообще довольно давно знакомо. Суть этого явления в том, что начнем сначала с фактов. Значит, один из хорошо известных фактов состоит в том, что на свалке Великобритании, например, выбрасывается ежегодно 350 тонн одежды. То есть одежды, которую, в принципе, можно носить. Где-то на $1 миллиард каждый год выбрасывается на свалке пища, еда. Потому что, перепроизводство. Одновременно мы знаем, что, например, дрель используется на 0,02%. Это значит, что если она у вас лежит, то просверлили дырку, следующая дырка будет неизвестно когда. А она у вас лежит. Одновременно мы знаем, что, например, шины используются на 10%, а машины по статистике Европы и Америки, там, где машин как раз больше всего, они используются всего на 8%. Автомобили. Это те самые автомобили, в которые вложены огромные деньги. То есть мы 90% времени не пользуемся тем, во что было вложено много чего. А если вы посмотрите, например, на одежду, на, например, свадебное платье, которое используется раз в жизни, и что у вас лежит там на ваших антресолях, в ваших шкафах, то вы увидите, как много всего лежит без смысла и без дела. И в этом и есть суть sharing economy, то есть экономики, которая называется «давайте делиться», так бы можно было перевести. Смысл в том, чтобы вот такое недоиспользованные ресурсы, причем это не только вещи, это может быть время, это может быть знания, это может быть любой ресурс, пространство и так далее, который можно использовать. Использовать либо просто так, отдав кому-то, просто лежит у вас, это совершенно не нужно. Можно использовать за деньги, то есть кому-то отдать в аренду или просто продать то, что вам не нужно. Вот. И, соответственно, вот в этом и состоит суть этой sharing economy. Мы ее давно знаем, потому что, например, комиссионные магазины – это тоже sharing economy, правильно? Потому что то, что не нужно, мы отдаем в магазин, получаем за это какие-то деньги. То же самое прокатные пункты. Библиотеки – тоже sharing economy. Потому что книжки много раз оборачиваются, они лежат у вас в библиотеке, в своей. Вот. Таких примеров довольно много. Но один из самых ярких примеров – это коммунальные квартиры, где мы ванну используем уже много раз, а не так, как в обычной квартире, вот, или туалет и так далее. И то же самое общежитие. Это все sharing economy. Разница только в том, что в наше время это стало действительно очень эффективной и очень дорогой экономикой. Почему? Что изменилось? На самом деле, изменилось то, о чем мы все время здесь тоже говорим. Это то, что у вас лежит в карманах, это наши смартфоны, это наша связь со всем миром. То есть, если раньше вы получали что-то, пойдя в магазин, и у вас там выбор был довольно небольшой, то сейчас через наши онлайн-магазины вы можете выйти в любую часть мира и получить в таком же комиссионном магазине eBay, например, вы можете получить что угодно довольно быстро с доставкой на дом. Вот. То есть изменились условия, изменились технологии, изменилось наше и отношение к вот этому перепроизводству, потому что уже многих это всех достало. Мы каждый день смотрим, что нам надо еще купить, потому что через рекламу нам все это впихивают, впаривают, а на самом-то деле важно же не обязательно что вам нужно, надо покупать. Понимаете? Это не единственный способ получить то, что вам нужно. И вот sharing economy на это рассчитана. Значит, в чем дальше, какие позитивные есть следствия из этого и примеры? Например, вы многие знаете такие известные на весь мир платформы,
которые помогают, как раз вот в этом и смысл, найти тех, у кого что-то есть, и связать их с теми, кому что-то нужно. Это нормальные такие платформы в интернете, их сейчас довольно много. Началось это все с известных случаев в 2008 году, когда какие-то профессора, которые значит, организовали международную конференцию у себя в городе, выяснили, что вообще-то все гостиницы переполнены, мест нету. И тогда они взяли и пригласили к себе домой некоторых участников конференции и попросили друзей также сделать. Таким образом родилась идея Airbnb. То есть то, что, может быть, многие из вас знают. Это если вы хотите куда-то путешествовать, куда-то приехать, не обязательно вам заказывать гостиницу, потому что это довольно дорого. А есть платформа, есть сайт, на который вы, зарегистрировавшись, можете найти, кто вам в этом городе готов предложить свою квартиру, и вы туда можете поехать довольно, то есть и жить там довольно дешево. Более того, вы познакомитесь с этими людьми, они вам покажут город, то есть можете узнать то, чего бы так вы никогда не узнали. Это вот одна из платформ, которая сейчас во всем мире есть. В 190 странах эта платформа используется. 190 стран готовы к себе принять таких путешественников. Вторая – это Uber, тоже всем очень известная, и в России она есть. Это попытка использовать свою машину, которая на 90% недоиспользуется, использовать для того, чтобы кого-то подвозить. Вот. Иногда это делают уже фирмы сами. Вот Яндекс.Такси, например, или есть фирмы, которые имеют у себя эти машины и фактически работают как такси, но приглашают там, я не знаю, людей, чтобы они могли подзаработать. То есть фактически тот ресурс, который у вас есть, вы можете использовать для своего заработка. Другой пример, и наш российский пример очень важный и интересный, это Дар-Удар. Может быть, вы слышали такую платформу. Замечательная платформа, которая позволяет вам отдать то, что для вас важно, но уже не нужно. Тем, кому это очень нужно. Если вы на этой платформе что-то предложите, покажете фотографию, скажете, вот у меня это есть, кому это надо, то вы получите там десятка-два криков «Ой, ой, мне это надо», «Ой, как это здорово, как интересно», и вы сами выбираете, кому вы это отдадите, в зависимости от того, насколько эти крики были убедительны и действительно вы почувствовали, что этим людям что-то надо. Вот. Или это наш российский пример вот такой шеринг-платформы. И второй пример это Банк времени, тоже очень известная вещь. В Нижнем Новгороде они взяли эту модель международную. Это фактически бартер услуг. Бартер услуг, когда у вас есть какое-то время, и вы можете это время потратить на то, чтобы кому-то что-то сделать, то, что вы умеете. Вот. И вы за это получаете часы. Сколько вы поработали? 2 часа, 3 часа. Вы 2 часа кому-то рассказывали про, я не знаю, про географию или про английский язык преподавали. За эти 2 часа вам кто-то может прийти и убраться в квартире. Вот, или помыть окна, то, чего вы ненавидите, или погладить белье, не дай бог. Вот. То есть фактически вот это такой бартер услуг, он очень важен тогда, когда кризис. Вот в 2008 году, когда был кризис, и начались эти шеринг-экономи платформы размножаться. Конечно, там очень много проблем. Одна из проблем – это проблема доверия. Это проблема страховки. Когда вы едете в гостиницу, и вы фактически заключаете некий договор, там есть структура, которая следит за тем, чтобы все было правильно, все хорошо, а здесь никакого договора нет. Фактически вы договариваетесь напрямую, без посредника, человек с человеком, о том, что вы к нему едете и хотите что-то сделать. Какие гарантии? По идее, это понимают авторы платформы, и поэтому они эти гарантии обеспечивают. Например, эта же самая Airbnb, она страхует тех, кто представляет квартиру, на $1 миллион. И если что-то в этой квартире случится от того, кто приехал, да, то фактически это застраховано. И тем самым как бы люди едут все-таки. А как доверять какому-то человеку? Как вы понимаете, есть такие вот платформы, которые, например, если у вас есть деньги, вы можете кому-то отдать в долг. Но вы обычно отдаете друзьям, а есть платформы, на которые вы можете сказать, что вот у меня есть там
50 тысяч, а? Есть деньги, никому не надо. Да, никому не надо деньги. И тогда пишут люди и говорят, дайте мне, да? Но вопрос в том, вы ему доверите эти деньги или нет. На каждого такого человека на этом сайте есть характеристика, грубо говоря, его профиль. И если вы видите, что он уже брал, например, 5 раз, и 5 раз отдавал, то вы, в принципе, можете ему доверить. Процент там, конечно, гораздо больше, чем в банке. И если он почти никогда не брал, то процент может быть вообще 50% или 40%. То есть вы рискуете, и тем самым вы можете заработать. То есть, значит, про блокчейн я рассказывать не буду, потому что это отдельная, наверное, лекция и отдельный рассказ. Давайте поговорим как раз о том, в чем вообще смысл этих новых и очень интересных явлений, с которыми мы встречаемся. Вот про некоторые эти явления вам рассказывали и передо мной. То есть фактически люди стали гораздо более активными, гораздо более свободными. У них появилось гораздо больше возможностей вообще доступа ко всему миру. Если раньше, например, человек, который хотел что-то опубликовать или написать, он шел в редакцию газеты или журнала, и там сидел какой-нибудь, если не цензор, то редактор, и он решал, надо это публиковать или нет. Вы понимаете, что сейчас это звучит уже смешно. То есть каждый из вас может опубликовать что угодно на странице в интернете или в Фейсбуке. И более того, такое опубликование может вас сделать через день известным на весь мир, если вы вдруг случайно опубликовали что-то, что всем нравится. Вы видите на YouTube, какие-то ролики набирают миллионы просмотров, а они сняты в домашних условиях, просто фан, просто интересно. То есть люди стали, с одной стороны, более видимы, более влиятельны, более свободны, у них появилось гораздо больше возможностей, но одновременно они потеряли какие-то гарантии, потеряли какие-то элементы безопасности. То есть все, что они готовы делать, они делают на свой страх и риск. Если вы с кем-то решили что-то обменять, то это ваше решение, это ваша ответственность. То есть вот эти все явления, которые связаны, конечно, с развитием новых информационных технологий, их бездна, просто нет времени рассказывать про самые интересные. Например, можно делиться Wi-Fi во всем мире. То есть есть такие роутеры, да, когда вы платите только часть денег за то, чтобы пользоваться самим, а он еще и вовне работает. И люди, которые находятся в этой системе, они могут пользоваться бесплатным Wi-Fi в любой стране мира, просто проходя мимо и используя вот эти бесплатные роутеры. Вот. И примеров таких очень много. Итак, вот главное в том, что сейчас пришло время не вертикальных структур, где есть авторитет, где есть люди, которые, значит, все решают, а время горизонтальных структур, где каждый человек уже становится сам и пользователем, и сам производителем, и сам маркетологом, и сам администратором и так далее. Вот. И это, конечно, совершенно другая эпоха, это накладывает совершенно другие требования на всех нас, и ответственности, и важности всего этого. И, соответственно, вот это надо понимать, потому что это будет только развиваться. Это не какое-то временное явление, которое как морок пройдет, оно не пройдет, это будет дальше развиваться, и мы все вот находимся в преддверии этого будущего. Наверное, я на этом закончу, и остается еще, может быть, минут 5 на вопросы. Если будут вопросы, пожалуйста. Да, сколько есть вопросов сразу, чтобы понять? Раз, рука, два, три. 3 вопроса, хорошо. Так. Раз. Спасибо, очень было интересно. Хотела бы задать вам такой вопрос. По сути дела, вот эта идея шеринг экономики, она возникла в советское время в условиях дефицита, то есть когда одно там школьное платье или
передавался с поколения в поколение и так далее. Да? То есть, по сути дела, может быть, это явление возникает именно в условиях каких-то проблемных экономических ситуаций. И, может быть, оно наоборот исчезнет, когда... Нет, вот смотрите, да, я понял ваш вопрос. Дело в том, что я как раз про это и говорил, что это очень древнее явление, потому что попросить соли у соседки – это стандартная вещь, всегда была и будет. И люди как бы все вместе много чего делают для других. Ну, например, все вместе построить дом, если у кого-то сгорел. Да, это было всегда. Почему это стало явлением важным экономическим? Только потому, что сейчас появились вот эти интернет-технологии. И от каких-то разовых и очень ограниченных и локальных явлений это стало явлением, где вы подключили к себе и сами себя подключили ко всему миру. Фактически это и тогда стало очень выгодно, экономически выгодно. И это стало процветающими экономикой, потому что Uber имеет капитализацию в миллиарды долларов буквально за 10 лет добился. Именно потому, что возможности и охват совершенно другой. То есть это не будет исчезать, это будет только развиваться, чем больше будет развиваться технология и чем больше будет таких платформ. Да. Да. Артем, ты 3. Ага. Нет, подхватить, давай сначала ты. Ректор вопрос стоит. На самом деле, надо сказать, что Uber работает не будет до сих пор. Просто сокращается Uber. Он на самом деле захватывает как бы рынок, как Да. Он регулирует его на свой, своим правилам, абсолютно не подчиняется каким-то Конечно. договоренностям общим. Он увольняет человека без любого договора. Да, это я согласен. И пока ничего, мне кажется, мир изменился. Пока все лишь попытка захватить. Да, абсолютно, да. Очень хороший вопрос, потому что, опять, поскольку времени не хватило, значит, сама идея шеринг, да, это поделиться, она, конечно, не рыночная. Это история помощи друг другу и попытки использовать ресурс, дать ему возможность использоваться другим. На это поле выгодное приходят капиталисты, как называемые, да? Люди, которые понимают, что здесь можно получить выгоду. И на самом деле в Uber и в Airbnb уже очень немного осталось от идеи самого шеринга, делиться. Это фактически очень выгодный бизнес. Как только это выгодный бизнес, то там начинаются злоупотребления. Сейчас руководитель Uber уволился, потому что его уже достали, то есть он уже договорился до того, что фактически его уволили сами акционеры. Вот. Именно то, что вы сказали, там идет действительно эксплуатация, там могут люди работать по 14 часов для того, чтобы заработать как можно больше. Да? То есть условия там довольно сложные. И за этим, конечно, надо следить. Просто это не исчерпывает самого явления sharing economy. Главная его сторона совсем другая. Например, тот же самый вот BlaBlaCar, да, когда люди делятся, куда-то едут, они ищут попутчика просто. Потому что им скучно ехать 5 часов, например, из одного города в другой. И есть платформа, где вы можете найти человека, который едет завтра туда же, куда хотите вы, и вы с ним по дороге просто поболтаете. Это и есть BlaBlaCar, поболтать, пока вы едете. И заплатить ему только за бензин. И этого достаточно. Представляете, да? Раньше мы просто голосовали на дороге. Сейчас это делается через платформу, можете найти любого попутчика. Да. У меня вопрос следующий. А нет ли проблемы, в том числе макроэкономической, в росте таких sharing economy? Почему? Потому что если каждый из нас начинает экономить, а в нашей системе, сейчас система это потребление, соответственно возникает проблема того, что даже магазины меньше дохода имеют. Понял вопрос. Подрывает ли sharing economy нашу экономику традиционную? Ну, конечно, это влияет на традиционную экономику и заставляет ее учитывать это и перестраиваться так, чтобы в новом мире, в мире, где уже начинают господствовать вот такие технологии, все-таки не потерять свое место. Для этого что они делают? Например, есть даже уже такие магазины, которые продают какие-то вещи, да, и одновременно пишут согласие тех, кому они продали, список адресов, кому они продали, для того, чтобы кто-то из соседей мог этим тоже воспользоваться с согласия этих людей. То есть и так далее. наша экономика меняется. То есть экономика меняется. Это значит, что она сама становится другой. То есть та старая экономика может быть
погибать, но одновременно появляется что-то новое, как всегда в жизни. Как всегда в жизни. Просто надо не упустить этот момент и суметь правильно перестроиться. И много экономики это делают. Еще? Просто времени не. А еще? Да. Какие замечания? Да. Сначала мысль, что слышно, Да, слышно. Что шеринг может негативно влиять на экономику, да? Потому что люди меньше заказывают гостиниц, меньше покупают такси, упадают доходы компании и так далее. Но мне кажется, что все наоборот. Ну, например, когда придумали мануфактуры, да, много людей было уволено, потому что, ладно, может быть, не совсем корректный пример, но это потому что если люди меньше покупают чего-то, значит, что те, кто это продает, они, конечно, может быть, сейчас потеряют доходы в краткосрочной перспективе, но, значит, они могут обратить свое внимание на другие источники дохода, на другую деятельность. И, грубо говоря, в сумме ВВП мира увеличится. Конечно, нет, я про это и говорю. Я про это и говорю, что вот эти новые явления заставляют самым активным и перспективным людям, занятым в бизнесе, перестраивать себя и свой бизнес с учетом этих явлений. В том числе и так, как вы говорите. И таких примеров много. То есть, если вы хотите выжить в том мире, который сейчас появляется, надо учитывать его приоритеты, то, на чем он базируется. Спасибо.